Любые друзья, передача спорт, экстрим продолжается. Мы сейчас едем на такой слабенькой горочке. Вот наши ребята. Славик, Лина.

Идемо прямо. Там да, моя такая любимая. Кто там твоя любима? Прямо твоя. Славик. Леша И конечно же я. Куда мы едем? Туда? Да. красавца. Скажи, Славик, что-нибудь. Наставление для своей молодежи. Ну, добро. Чего ты не берешь молодежь свою кататься? Не хочу. Чего? Ты не знаешь. Мы проблема финансов. Финансовая проблема. Нам треба в Европу, чтобы налагать эту финансовую проблему. Передай что-нибудь своей молодежи. Моей молодежи, чем А как она получит это сообщение? Деду, что да там мы решили. А? Реши. Тримайтесь, я скоро буду. Тримайтеся. И батька славик приедет. О, суцику. Лина, Привет, собачка. Так, Лина едет первой. Давай, Алла, теж поснимать надо. Ну не кто-то звонит. Давай. Ладно, потом перезвонит. Алла. Когда-то была чемпионкой молодости, но, увы. Иночка. Серега. Серега, скажи что-нибудь нам. Серега, как ты достиг таких великих успехов? Серега. Ладно, Леха что-то скажет. Леха, скажи что-нибудь для передачи Спорт Экстрим. Пожелания Аленке. Алена, не будь такой злой. Не будь такой злой. Не будь такой злой. Алена, ты чула? Он тебя очень сильно любит. Я сказал, чтобы я не был такой. Чтобы она не была такой злой. Не будь, пожалуйста, злой. Потому что злые люди, они быстро стареют. Это кто это? Славик? Славик. Вон Славик едет новым методом. Красавчик! Прис приседом. Так классно! Ну ладно, мы поехали дальше. Спорт экстрим продолжает. подъезжаем к подъемничку. Подъемничку. Сейчас будем садиться на подъемник. Не тормозуй, хлопчику. Хлопчику не тормозуй. Ты хоть лицо покажи, что здесь за мафиози.